Во-первых, есть игры, которые команда должна выигрывать характер. Очевидно, у нас пока еще нету характера, не всегда он есть. У нас типа есть желание, есть понимание, но иногда мы не можем себя заставить. И, как я говорил игрокам, было сказано досконально, что Азот такая неприятная команда, играет такой довольно открытый баскетбол, что нападение все будет окей, но главное заставить себя <coughs>, играть от защиты. Было сказано тоже то самое, что также было сказано, что азот по комплектации неплохой и, по-моему, то место, которое они сейчас занимают, ну, ну, они могли бы лучше, я не знаю, какие причины. И, но ну, очевидно, я сказал, это ну, недостаточно хорошо. Я сказал на двух языках, может быть, надо было то же самое еще с другой стороны. Потом я говорю, что такие игры, которые команда проиграет из-за настроя, если команда соперника дома, у нас, в нашем доме, в нашем дворе хозяйничает и делает, что хочет, то это полностью полная ответственность на меня. Я не умел убедить, что сейчас не Новый год, что подарки нам никто не будет давать, и что мы должны быть, ну, так, так мужчинами, ну, к сожалению, это не получилось. И, э, ну, трудно сказать, почему есть так. Но ну, будем еще причины, будем больше тренироваться. Ну, как я говорил, команда. Есть игры, которые команда должна сыграть на характере. Ну, к сожалению, сегодня это не получилось. Пытание до Скажите, а на классе можно было сегодня обыграть? Что? Вы говорите на классе, на классе да. можно было бы а, Нет, мы, мы хотели на классе, но если мы защите безвольно, сколько раз ситуации такие, я во время игры говорил там помощникам отмечать ситуации, когда а, было несколько, ты забиваешь очки, и тебе все время забивают назад, Ты должен быть практически, скажем так, идеален атаки, чтобы такой игре был перевес. А, сколько раз был ситуации, что кто-то из нас а, не поднял руку, не сделал шаг вперед, не сделал шаг в сторону, а хотел так самый легкий путь найти. Ну, окей, ну я так не работал, я виноват, виновен. Ну ничего, сейчас не забьем, сейчас пойдет. Нифига. Азот очень опытная команда и просто пользовалась тем, что мы до конца не, не отрабатывали защиты. В прямом смысле один на один. Ничего больше, ничего больше. Защита начинается с один на один. Ну, а игра один на один, как мы знаем, это сила воли, сила характера, даже не талант. Uh, было сказано досконально, что делать, когда играть с мячом Зиммерман, что играть против пик н -рол, так называемого, ну... Моментами получалось, когда услышали моменты, На классе, я говорю, у нас, как вы видите, если у нас нету по большому счету... У нас есть определенный круг лидеров, которые играют. И если кто-то из этих лидеров выпадает на, на момент, у нас проблемы. У нас нет такой широкой ракетации, как я говорю, что друг друга заменить. Так даем моментами там отдохнуть лидерам. есть как. Это, на этот момент есть как есть.